Привет! Прошло уже много времени с того момента, как я не брал в руки камеру, и подкопилось много информации, которую я хотел бы рассказать. У нас в работе сейчас блок с Веросы, с той самой Веросы, которую собирали. Я сейчас ставлю некоторые кадры, которые были при разборе этого мотора. Пацаны, смотри, какие свечи с тачки выкрутили. Видел? А вот, собственно, и причина разбора двигателя. Можно видеть, здесь золото лежит. Давайте сделаем ваши ставки. Первый, второй, или пятый, шестой, или посередине. В общем, кто ставил на все 6, тот и выиграл. Смотрите, все 6 шатунов провернутых. Причем вкладыши стоят ACL. Но я думаю, что проблема была вот в этом. Сняли турбовый маслонасос и поставили атмосферный. Соответственно, при нагрузке мотор гавкнул всеми 6 шатунами. Сейчас у меня на столе выложены поршня, их немножко отмыли. Отдавал блок на промерку, его промерили, все хорошо. Есть некритичные царапинки на цилиндрах, но это вообще не критично. Также сняли плоскость, покрасили блок, все отмыли. Все маслоканалы были промыты. Сейчас промерю кольца, промерю поршня. Также коленвал уже стоит, промеренный, готов. Еще ожидаем вкладыши на этот мотор, и в целом можно будет собирать. Наконец-таки пришел мой ключ, который я заказывал. Это динамик электронный, будем теперь крутить им. Многие писали, расскажи подробно про сборку мотора. В принципе, про сборку рассказать нечего, просто все отмываете, моете, чтобы не было вот таких вот моментов. Делаете замеры и собираете. Если что-то вас смущает, на помойку ставите новое. Здесь вот у меня стоит корзинка, это именно этого мотора. Еще пока это все не отмывалось, крышки, скорее всего, поедут в порошок. Наварим фитинги на маслопомойку. По впуску здесь работы особо не будет, потому что мотор заезжал ко мне, и мы его немножко смотрели, то есть какие-то недочеты мы устранили. В планах с этого мотора снять около 500 сил. Это будет на китайской турбине. Она находится вот здесь, это примерно 30-ка по размерам. Будем пробовать на ней надуть. Этот мотор, который со 110 марка, все еще ждет запчастей. Поедет он в РДС, как я уже говорил. За кадром я купил 81-ю кресту, мы ее раздербанили, все продали. Осталась только передняя задняя балка, ну, скорее всего, ее уже продадим. И остался мотор. Собственно, мотор я покупал ради того, чтобы его куда-нибудь свапнуть. Думал в Чайзер, потом подумал, что Чайзер просто в разбор пойдет и продадим. Мотор куда-нибудь применим. Меня посетила очень умная мысль поставить мотор вот в этот агрегат. А вот хозяин этого агрегата. В общем, суть в чем. Мы снимаем отсюда Turbo GZ 154 коробкой, ставим атмосферу на автомате и продаем 90-ик. Так как 90-ик никому не нужен за 500 тысяч на 154 и моторе турбовом на сингле, мы решили поступить, как с моим 90-иком было в 2018 году. Мы просто поставим туда атмотор и продадим ребятам, которые хотят кататься на автомате на люкатой тачке. Так будет? Так лучше, да? Ну и Саня оставит себе мотор, уже пойдет in VSX. Коробку, не знаю, может продадим, может оставим, тоже под вопросом пока что. Завтра у нас будут официальные тренировки IDC на льду. Поедем на Чайзере покататься, а послезавтра уже будет этап. Короче, мы находимся на льду. Сегодня день официальных тренировок для IDC, завтра будет уже этап. Нарисовали трассу Красноярск, уже потренили, все хорошо. Пацаны вон там техпарк небольшой организовали. Катаемся, сейчас пару заездов с сандборда будет и пару заездов с улицы, потому что на улице холодно.
И снова у нас включение из бокса. Они что-то зачастили, потому что я постоянно в боксе, постоянно работаю. И влоги только отсюда снимаются. Ну, либо еще соревнований, но там холодно. Подготовил свои диски покраски. Немножечко еще нужно пройтись, доработать. Обещают мне их покрасить в такой же хром, как они есть. Но это не точно. У меня созрела очень безумная идея, как я соберу сливу и в каком она будет обвесе. И хром колеса там, может быть, и зайдут, а может и нет. Поэтому я не знаю. Может быть, я покрашу 4 колеса в цветной и 4 колеса в хром. Напоминаю, у меня таких колес 9 штук. И я хочу их покрасить, наверное, не все в один цвет. Но это не точно. Сейчас у нас опять стоит 110-ик. Вы можете заметить, что каркаса в нем нету. Это все потому, что мы ждем свою очередь. И сегодня мы решили сделать пластиковые окна. Вот сейчас будем здесь все это дело вымерять, примерять, отрезать. Специально для этого дела мы купили лобзик Никита. И к нему еще лезвие Никита. Делать мы это будем первый раз. Может быть накосячим, а может быть и нет. Сейчас будем все это выставлять. Знаю, что стекло имеет выгнутую форму, поэтому нужно его переворачивать и отмерять постепенно, сдвигая его в сторону, где проходит маркер. Здесь стоит блок Свиросы. В нем уже стоят поршня. Он ждет свои вкладыши, которые очень долго идут. Какие-то проблемы с поставкой кингов в Россию. Не знаю, в общем, ждем уже больше 4 недель. Так и нету. Идет процесс. Сейчас вот стекла отрисовали на такой вот материал. Такой кусок стоит 8000 рублей. Здесь 3 метра на 1,5. Он идет в такой вот пленочке с двух сторон. Ну, здесь не видно, короче, вот пленочка есть. Сейчас мы чик-чирик и будем внедрять туда. Посмотрим, как получится. Потом нам надо будет еще один кусок купить для задней части, чтобы здесь сделать все это дело. Пока не знаю, как это будет выглядеть. И купить еще один материал, который будет закрывать дверную карту, чтобы вот так дырок не было. На Сильвию тоже буду так же делать. В общем, сделали мы уже 2 стекла. Вот это еще не стали примерять. Форточки все-таки мы решили оставить. Договорился я с собой, что форточки будут. Тоже будет как бы стекло. Потом, когда машина после каркаса приедет, и мы уже будем на чистовую ее собирать, естественно, пленочки мы снимем. С водительской стороны еще сделаем такое окошко, которое будет открываться. Вот. Ну а сегодня план выполнен. Завтра доделаем все окна. И, скорее всего, на внутреннюю часть купим, тоже уже поставим. Двери будут открываться за такие специальные тросики. На них нацепим какие-нибудь брелки. Еще заказали пластиковую жопу, она уже сделана и ждет в находке. Скоро заберем и будем также примерять ее, ставить. Она с заходом на задние фары. В общем, что-то здесь будем колдовать. Процесс идет, процесс встал только на каркасе, грубо говоря, ну и на запчастях с ДВС. Ну что, это следующий день, закончили со стеклами на 110-ка. Вот так вот получилось. Будем здесь закреплять стекла, чтобы они не болтались. Здесь будем какую-то придумывать форточку. Ну, это просто накидали, она не такая будет немножко по-другому сделана, чуть побольше. В регламенте разрешено 25 на 35, по-моему, если не ошибаюсь. Сегодня съездил, купил специальный материал для дверей. Вот здесь начертили 2 двери, сейчас будем их вырезать. Каждую сторону приходится вручную ставить картон, вырезать. Получается вот такой вот макет. Ну, естественно, внутри он пустой, на левую и направо дверь он подходит, и дальше из него уже вырезается готовая деталь. Купили мы этого добра ровно столько же, сколько и вчера, но посчитал, что на двери, скорее всего, на передней не хватит, поэтому взял с запасом. Взял как вчера и еще полметра. По цене это вышло около 4000 рублей. Они есть разного вида, есть русские, корейские, китайские, в общем, все зависит от, так сказать, плотности его. Ну, мы взяли среднячковый, не самый плохой, ну и не самый хороший, потому что смысла нету, он весит больше. А мы, как говорится, боремся за вес. Всем здорово! Едем на тренировку IDC, завтра уже этап. Чайзер выглядит вот так, на бананах, потому что резину зимнюю я продал. Так как зимы у нас не было, принял решение пока потихонечку распродавать Чайзера. После этапа начнем его полностью разбирать, с него уже продана ходовка, передние стойки, ну и так по мелочи. Ну а пока насладимся, так сказать, его боевым видом. Последние разы, скорее всего, продам целиком кузов и уже кто-то новый соберет его, но не уверен. Заливаемся 95-м, потому что 100-го нету, ну и 98-го, соответственно, тоже. Уже переобулись, уже даже накатали конфиг. Сейчас Санек проходит, проставит маркером все точки, чтобы если конуса сбили, их можно было поставить на место. Ну а завтра день соревнований. Если будет тепло, может, что-нибудь подснимем. Впереди нас едет Илюха, я ему обещал нацарапать двери. Сейчас мы ему все сделаем. Бей, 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 бей!
ебашил, блядь. Чтобы слышно было. Сейчас послушаем его комментарии. Так, здесь у него. Ну-ка, ваши комментарии. Ты обещал, выпили дверь. Ну это я только первый заезд проехал, Илюх. Один заезд всего лишь. Здорово. Было. Ваши комментарии. Нормально, Ты весело. сказал еще, что я тебе в двери, да, порвал? Ты обещал порвать дверь. Так а это всего первый заезд. Так это царапинка, ебать. Так это первый заезд был. Что, еще хочешь, нет? Я могу еще, Илюх. Давай разок еще. Я не стал просто... Помыл окна, блядь. Смотри. Бабай! ДТП! Еврик оформляем? Не было контакта. Было. Да нихуя не было. Я просто колеса ему боюсь порвать. Просто если я ему порву колеса, он очень сильно обидится, потому что ему завтра ехать участвовать, мне это пофигу. Заодно стекло протерли. Короче, все в порядке. Ильюхи напихали, схождение вроде не ушло. Сейчас посмотрим, что у нас тут вообще происходит. А тут у нас надежный GZ. И еще один надежный GZ приехал. Да что, у меня резина плохая. На покер поехали до Ты второй. ходишь по фану? Ну конечно. А, вторым или я вторым? Пофигу, вторым первым. Короче, чтобы вы понимали, я сейчас покажу его шип и свой. Для понимания, вот мой шип. Уже все выдранный. И его тут половины нету, короче. А вот покажу шип, который должен быть ровненький. Весь есть, прям острый. Ну и, соответственно, поэтому он быстро едет. Участников сегодня очень много. Это топ-32 гражданский и 10 в боевом шипе. Я не знаю, во сколько мы это все закончим, но думаю, будет очень поздно. На улице на самом деле, ну так, прохладненько, поэтому не знаю, будут кадры, нет. Я еще приболел просто немного, поэтому не буду морозиться. Короче, отвели IDC, замерзли очень сильно. Сегодня очень холодно. За все 3 этапа так ни разу не было. Это у нас первая гражданская, там первый боевой, они очень большие такие прям. Здесь у нас квалификация, первое, второе место. Как обычно, грамоты, медальки. И, Сань, зацени вот эти медали, которые для гражданского. Сегодня борьба была не шуточная, 32 участника. Еще такие большие медали. Санек постарался. Еще у нас, естественно, от спонсоров. Вот тут IDC тоже написано. Еще у нас от спонсоров масла.
А Воль подъехал. Короче, все есть. Всем привет, приехал в бокс после дня IDC, отлежался дома, что-то приболел. Сейчас расскажу по обстановке в боксе. Тут у нас по-прежнему стоит мотор с Веросы, мотор со 110-ка, все еще идут запчасти, очень сильно задерживают сроки. Скоро мотор Веросы уже будет собираться. Тут мотор Санин стоит, он пойдет в продажу. Под Веросу сделали такие вот клапанные крышки, сварили фитинги под АН-10, под маслопомойку покрасили порошком. У нас есть функция покраски порошком, так что если кому-то надо, обращайтесь, покрасим вам крышки. Пока что у нас не очень большая палитра, это есть черный глянец, черный мат, серый, желтый, цвет двери. Не знаю, зачем это нам прислали, но в общем такая вот тема. Зеленый, оранжевый, белый и красный. Еще есть хром, его сейчас тоже покажу. Хром выглядит вот так. Тут, кстати, на самом деле много краски налили, поэтому он ребристый. Вообще он должен блестеть. 110-ку пришли задние крылья. Так вот они выглядят. Короче, крыло будет полностью отрезано и поставлено именно полностью пластиковое. Останется стойка и вот здесь чуть-чуть металла, чтобы хоть как-то крепилось. Вот здесь полностью все вырежем, потому что форма есть. Также под стоп форма есть. Сделали на двери заглушки, но сейчас думаем сделать их из стекловолокна, потому что они очень хрупкие и ломаются. В общем, умные идеи приходят после того, как уже все сделали. Это ничего страшного, главное, что мы к этому пришли. Тут на ремонт привезли колеса. Как-то надо вот это все дело сообразить. Не знаю пока как. Тут тоже все вот так вот печально случилось. Будем думать, смотреть. Может, что-то и сварим. Здесь у нас Кирилла машина. Она чуть-чуть после пожара. Машина просто самовоспламенилась. Подубрались в салоне. Все равно машину будут готовить. Поэтому все это выкинется. Шумку они отбили. Частично спереди не стали отбивать. Либо не пошла. Здесь подкрасили. Надеюсь, не будет ржаветь. Их покраска с баллончика. 90 уже приобретает боевой вид. Все ему тут напинывают, напихивают. Летом все равно это все вырежется. Здесь стоит чайзер, уже готов к разбору. Сейчас Саня накинется на него и все здесь раздербанит. Зацените, как я балкой ударился, когда на море спускались. Аж повело по тихой. Хорошо, что не по донам, потому что можно было бы потерять мотор. Чайзер, скорее всего, будет продаваться целиком. Кузов на ходовке, на штатной. А там уже ребята, кто хочет, пускай что-то еще проваливают. Атмо-мотор, турбомотор и так далее. По кузову, конечно, чайзер уже такой. Не первой свежести, но в целом еще походит. А здесь вообще куска нету. Зато сзади весь целый, ни разу не получал. Ланжики свои, родные. Но все сгнило. Настало время включить камеру. Тут, короче, идет процесс свапа. Мы с чайзера ходовку переставляли в сотика. В сотика уже почти все поставили. Чайзера будем собирать на ходовке, которая стояла в марке. Тут стояли штатные стойки. В общем, все штат. Саня снял кардан, выхлоп, все поснимали. Остались только ступицы 2,5 и штатные стойки. Ну, еще оставлю регулируемый рычаг задний. И схождение рычаг у нас укороченный был, чтобы нужно было в ноль ставить. Все остальное сняли. В общем, чайзер готовится к продаже. А точнее, кузов на ходовке будет продаваться. Цену вижу где-то около 100 тысяч. Ну, там чуть меньше. Это с ковшами, без каркаса, правда, без руля. В машину нужно будет вкинуть мотор, коробку и поехали. Фендера остаются. Короче, полностью весь чайзер как есть, так и остается. За исключением того, что ходовка спереди будет вся сток, не будет мотора, коробки, останутся только косы. Стопы я так и не обновил, как они были целыми, так и остались. Возможно, это грустная история, но она даст толчок для того, чтобы я построил Сильвию и финансовое положение как-то улучшить, потому что строить 3 машины — это очень дорого. Сейчас я не могу себе такое позволить. Возможно, когда-нибудь я вернусь к такому проекту, который будет мислуха по фану, но сейчас приходится отказываться. Считайте, что это мини-отчет по чайзеру. Жалко этого добряка, но пора прощаться.